директора до национального директора. Сегодня мы ее будем поздравлять с партнером. Саида Раджабова, мы ждем тебя. Нашей любимой Саиде 3 чека. Это старший национальный директор. Второй чек – это старший международный директор. И его вручает Мавлюда Наджмеддинова, потому что это человек, которая первая тебе помогла в своем бизнесе, и вы вместе начали развивать структуру. Ну и третий чек. Вот он, старший международный, что-то у меня это. Старший международный, это Мария Холодняк, которая была с тобой рядом, когда ты переехала в Россию, и вы вместе с ней очень много работали, она тебе помогала. Ну и от компании чек-партнер вручает Иван Булкин. Давай я передам Саиде, Ваня выйдет, а мы Саиде перейдем. Держи, дорогая. Саида, и теперь уже по доброй традиции. В 24 году какое звание будет? Старший партнер. Вы все слышали? Слова, и потому что я знаю, что хотела это сказать нашей конференции, людям, которые здесь присутствуют. И это очень важно для нас всех. Мы еще раз тебя поздравляем и ждем. Ладно? Спасибо огромное. Добрый вечер, страна Фаберлик. Обращение к тем, кто только начинает свой путь в компанию Фаберлик. Я расскажу вам о том, о чем будут говорить вам окружающие вас люди. Они будут говорить вам, это пирамида, ты попал совсем не туда, куда нужно. Они скажут, что у людей нет денег. Они будут говорить, что вы слишком молоды и не слишком стали для этого бизнеса. Когда вы будете приглашать их в свою команду, они ответят вам: посмотрим, сколько ты зарабатываешь, а потом и мы подумаем, сейчас не то время будут твердить они. Ты не сможешь заниматься этим бизнесом. Они скажут, что дочка их сотрудница ничего не зарабатывала в Фаберлик. Это жульничество. Они будут говорить вам, что вам надо устроиться на нормальную работу. Эту продукцию сложно продавать. Именно с бизнесом можно заниматься в другом стороне, но только не у нас. Именно так они будут говорить вам изо дня в день. Итак, они точно знают, как мы должны жить, чем нам заниматься, сколько нам зарабатывать. Они – это не только ваши соседи, родственники, друзья и прочие доброжелатели. Они – это еще мысли в вашем голове, которые притаились к подсознанию, как таракани на кухонном шкафу. Стоит выключить свет, как они влезут и начнут свою грязную беготню. По большому счету, у нас только два варианта, мои дорогие друзья. Плюнуть на этот бизнес, устроиться на нормальную работу с 8:00 до 17:00, как они, и жить в таких же квартирах, как у них, и отдыхать в таких же грядках,
как они. Смотреть такие же сериалы о красивой жизни, как они. Да-да, именно так и сделают 90% уверенных людей, как они. А можно себе позволить жизни так, как они. Прихлопнуть этих тараканов, фамилии много трудностей, но интересная работа. Работа над собой, над своими страхами и сомнениями, над своими страхами и сомнениями, над своими характерами. Вас ждут сотни, а может быть 1000 отказов. Но отказы сделают нас сильнее. И в один прекрасный день вы обнаружите свою команду десятки, а затем сотни, а может быть 1000 людей совсем не таких, как они. Эти люди из вашей команды назовут вас, скажут вам, что вы умные и талантливые, скажут, что у нас великий и мудрый наставник. Они будут говорить всем, что у нас гордятся своим наставником. Эти люди назовут вас лидером. Вы сможете, если прямо сейчас каждый из вас примет твердое решение и скажет самому себе: я смогу. Я смогу не быть как все. Поверить в себя, изменить свою жизнь на 100% и начать действовать. Собрать всю волю в кулак и не сдаваться на милость судьбе. Все богатые и великие люди заработали себе этот титул, потому что они также поднимались, потому что каждую неудачу они оценивали, как еще один шаг приближала их к цели. Не ставьте себе в рамки, мои дорогие, видите фотографии. Поверьте в себя, поверьте в свой успех и начните действовать. Успех – это мост. К пути успеху нас ждет много трудностей, этапов на жизненный путь. Будьте готовы к ним. В жизни встречаются многие трудности. Трудности – это препятствия, преодоления, которыми придется приложить усилия. Спортсмены получили сотни раз травмы, но они не остановились на достигнутом. Важно помнить, что это лишь временное явление. Главное – не потеряйте веру в себя. Верьте в себя, если даже весь мир перестанет вас. Нет ничего невозможного для каждого из вас. На невозможное нужно чуть больше времени. Вы способны на все. Нет предела человеческим возможностям. Вы сильные, вы могущественные, вы великие люди. Я желаю вам не бежать от трудностей. Я желаю, чтобы трудности бежали от вас. И прямо сейчас повторите вместе со мной: я победитель. Я победитель! Я великий человек. Я великий человек! Я чемпион. Я чемпион! Для меня нет ничего невозможного. Нет ничего! Я изменю свою жизнь. Я изменю свою жизнь! Я изменю ее кардинально. Я изменю ее кардинально! Я не сдамся на милость судьбе. Я не сдамся на милость судьбе! Я все смогу, я все сумею, переживу, переболею, перекантуюсь, перебьюсь, но своего обязательно добьюсь. Не упаду, не утону, из грязи вырвусь, я смогу. Перерыву, перестрадаю и вновь улыбка засияет. Да, нелегко, не спорю, сложно, но дальше жить вполне возможно. Мои друзья, вперед в новую жизнь с таким девизом. Я желаю вам раскрыть свои крылья перед своей мечтой и начать увлекательный частый полет в ясном небе с великой компанией «Фаберлик».
развиваться в бизнесе. Нет времени, нет денег, нет мотивации, лень, нет уверенности, нет веры, страх. А теперь давайте с этим разбираться подробнее. Как часто вы говорите эти фразы? У меня нет времени на бизнес. Вот когда его будет больше, тогда я начну его развивать активно. У меня нет денег. Вот когда появится, тогда посмотрим. Нет у меня мотивации для действия. Вот когда появится и так далее. Так лень. Сегодня ничего не хочу. Вот завтра это пройдет и так далее. Я не знаю, как рекрутировать, работать с командой. Вот когда научусь и так далее. Я не до конца уверена, что у меня получится этот бизнес. У меня нет стопроцентной веры в себя, в компанию, в бизнес. А ведь это показывает наше отношение к бизнесу. Давайте приведем пример, и вы все поймете. Представьте, что у вас есть маленький ребенок. Кому-то не надо представлять, он и так есть. Вы своей головой понимаете, что это ваше дитя. Вы несете за него 100% ответственность. Вы должны его купать, кормить, одевать, окружать заботой и вниманием, независимо ни от чего. Скажите, будете ли вы говорить когда-нибудь своему ребенку следующие фразы? Слушай, мой хороший, у меня нет денег купить тебе покушать. Вот как через неделю появится, тогда покормлю. Слушай, у меня нет... Слушай, мой хороший, сегодня мне лень тебя купать. Ну, обкакался, ничего страшного. Я обещаю, завтра точно тебя искупаю. У меня нет мотивации купить тебе памперсы, убирать за тобой, покормить тебя. Вот когда появится, тогда посмотрим. Нет у меня времени тебя успокаивать. Как сам не успокаиваешься? У меня есть более важные дела. Нет у меня знаний, как тебя лечить, сам как-нибудь выздоровеешь. Вот когда научусь, тогда буду заниматься твоим здоровьем. Я не уверена, что могу тебя вырастить и воспитать. Вот так вы не говорите своим детям, правда? Так вот, ваш бизнес – это ваш ребенок, и он также требует внимания, вложения денег, силы, энергии с вашей стороны. Любите своего бизнеса, как своего дитя. Любит бизнес, любит тебя! Спасибо, Саида. Ваши аплодисменты Саиде Раджабовой. Громче, друзья, громче. Спасибо, Саида. Саида! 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 Ну что, друзья, принимайте нашего наставника в зале. Ну, аплодисменты, аплодисменты. Спасибо, Саида, спасибо за твой опыт, за твои силы. А сегодня на этой сцене один лидер сменяет другого. Ой, ну команда великолепная. Да, Таня. Супер команда. Красивые девочки в красивом бизнесе. Аплодисменты, друзья!